Всем здравствуйте, меня зовут Елена, канал «Счастливая улитка». Сегодня новый узор, новый урок вязания на спицах. Раппорт данного узора равен 9 петлям, то есть вам нужно брать количество петель, кратное 9, плюс 3 петли для симметрии и плюс 2 петли кромочные. Высоту данный узор состоит всего из одного ряда. Получаются очень красивые полоски. Вяжется очень просто. Узор двусторонний. Первый ряд. Первую кромочную петлю снимаю. 3 лицевые петли. 1 лицевая петля за переднюю стенку. Пропускаю одну петлю и провязываю следующую петлю лицевой за переднюю стенку. Теперь провязываю пропущенную петлю лицевой за переднюю стенку. 1 лицевая. Пропускаю одну петлю, провязываю следующую петлю за переднюю стенку лицевой и пропущенную петлю провязываю лицевой за переднюю стенку. Это раппорт узора. Повторяю его. 3 лицевые петли. 1 лицевая петля за переднюю стенку. Пропускаю петлю. Следующую петлю провязываю лицевой петлей за переднюю стенку. И пропущенную петлю провязываю лицевой петлей за переднюю стенку. 1 лицевая. Одну петлю пропускаю, следующую петлю провязываю лицевой за переднюю стенку, пропущенную петлю провязываю лицевой петлей за переднюю стенку. Так я вяжу до конца ряда. В конце ряда остается 3 петли. Их я провязываю лицевыми. Последнюю кромочную петлю провязываю изнаночной. Второй ряд вяжу точно так же, как вязала первый ряд. Первую кромочную петлю снимаю. 3 лицевые петли. 1 лицевая. Пропускаю петлю. Следующую петлю провязываю лицевой за переднюю стенку. Пропущенную петлю провязываю лицевой. 1 лицевая. Петлю пропускаю, следующую петлю провязываю лицевой за переднюю стенку. Пропущенную петлю провязываю лицевой за переднюю стенку. Так вяжу до конца ряда. В конце ряда остается 3 петли. Их провязываю лицевыми. Последнюю кромочную петлю провязываю изнаночной. То есть этот ряд я повторяю постоянно. Узор состоит из одного ряда. Вот то, что у меня получилось. Это весь узор, весь урок на сегодня, очень простой. И, как мне кажется, очень красивый. Всем спасибо за просмотр, всем спасибо за внимание. С вами была Счастливая Улитка. До свидания.